Как создать звуковые эффекты с AI Lobo AI? Для этого идем в AI Generator, затем в AI Sounds Effects, где есть раздел генерации звуков. Как видите, тут уже много готовых звуков, да? Но как это работает в целом? Мы пишем наш запрос, указываем, что хотим сгенерировать, например, мяч, отскакивающий от металла, затем в настройках указываем длительность звукового эффекта, секунду, 10 секунд, 5, 6, 7, сколько нужно. Нажимаем «Создать», и вот наш звуковой эффект готов благодаря Дженни.